Так, 1-0. Давай, давай, давай. 2-0, что ли? Давай, я по углам, сзади сюда, давай. Я вообще подключусь, папа. Не-не-не, 1-1, нормально, нормально. Последний бой. Последний, да. Синий, да. Так, Значит, последний финальный штурм. Сторона синих захватила ангар. 5 человек внутри осталось живых. В стороне желтых 1 возле ангара остался. Практически захватил, можно сказать. Так что сторона синих сегодня у нас победила. Нет, победила Монте-Карло. Да, Монте-Карло собрался больше всего денег. И самые богатые. Вот так. Да, по итогу даже они нам даже тотализатор устроили. Всем участникам спасибо за игру. Отзывы, предложения пишите на форуме, кому что как понравилось. Сейчас, в принципе, можно всем собраться, спокойно разъезжаться. Спасибо. Слово жизни. Всем спасибо, сезона. Мы не старались. Ребят, этот сезон, как бы, изначально он был запланирован, были большие планы. Но в связи с последними ситуациями в стране... 200 штук доработали, пацаны. Закрытие не делать, больше не сделать акцент на открытие сезона. Провести более масштабно. Хочу напомнить для членов УВТ и тех, кто были в дружине, на следующий год взносы не платят. Все, да? Все слышали, да? Те, кто не вступил, а таких, оказывается, много. Тише. Таких много, те, кто не вступили, вот сейчас сегодня по ходу дела, сегодня только узнал, что люди, которые на открытии еще подали заявки, они не получили до сих пор карту. Поэтому настоятельно рекомендую связаться либо с Гали, либо с Хрустом и напомнить ему, да, потому что без карт открытие сезона, те, кто не участвовал в дружине, они будут платными. Поэтому, ребят, вам лучше побыстрее сдать, те, кто не сдал. По поводу оплаты, я сразу сказал, те, кто в дружине, они не платят членские взносы. Те, кто не были, они будут платить членские взносы. Поэтому, что я могу вам пожелать? Теплой зимы, таких же игр, без травм, это самое главное. Сегодня так, да, со стороны понаблюдали, вроде динамика была, присутствовала, ну и было, конечно, меньше агрессии, да? Еще вас и поздравляю. Давайте с закрытием сезона, ребят. Он проветривает, у него болит.